Привет всем, друзья, с вами Мистер Чир, и у нас сегодня вышла демо FIFA 18, что же предоставили нам и ашки, вы, наверное, знаете, это история Хантера и быстрые матчи. Быстрые матчи у нас будут уже в следующей серии, а сегодня мы поиграем в историю Хантера. Надеюсь, вы ее очень сильно ждали, и посмотрим, какая же интрига будет в этот раз. Я надеюсь, вы не будете против, если я повешу вас здесь немножечко в уголочке. Вместе с вами посмотрим возможный кусочек от Алекса Хантера, который нам предоставили яшники в демоверсии. Я очень долго ждал демоверсии. Потому что она в прошлом году Marcus. Очень зашла мне. Have I got news for you, sunshine? Так, агент, здорово. Jim, Catherine. Michael, you're just in time for breakfast. Grab yourself a coffee. Oh, don't mind if I do. Well, what's going on? Pre-season could have been better, eh? Well, it seems that some people think that a change of scene could bring out the best in you. So, what? Well, I've been having some very interesting chinwags with reps from some of Europe's top clubs. Bayern, PSG, Atletico. Oh, and I just got off the phone with a gent representing, wait for it, none other than Los Blancos. Shut Real up. Madrid. Real Madrid? The very same. Seems like you made quite the impression in the US of A. Well, it's early days, but they'd like to talk about getting you on board before the transfer window shuts. This is as big as it gets, Alex. Bigger stars, bigger games, bigger contracts. You're not having me on. Like, you know, these were my childhood idols growing up. Roberto Carlos, Zidane, come on. Looks nailed from what the agent was telling me. It's an honor, sure. But you're only 18, Alex. Возможно, сидеть на скамеечке будем. You know, там очень много нужно работать. I understand that. But the pressure, you think about it, you're going to be down there on your own. And with their squad, you probably won't even be a starter. Well, there's going to be lots of other chances in your career. Right now, this is a risky move. Дедуля прав. Your fans, they're not going to forget. Not for something like this. I know, Granddad. But this could be my one shot. Look what happened to Dad. Oi. Do not think like that. You are not Harold. Look, I know it's a lot to take in, but we got to move fast, otherwise they might consider moving elsewhere. Well, if it's got Michael's approval and it's what you really want, then... What does your heart tell you? It's been my dream since I was a child, Mum. How can I say no? Okay, deal's gonna take a few days to iron out, but in the meantime... I need you to find an extra gear for the first few games of the season, yeah? Could whack a naught on the transfer fee. Real Madrid! Да, Real Madrid – хороший выбор, кстати. Но говорили о том, что будет какой-то выбор, так что посмотрим, что будет дальше. Потому что здесь Real Madrid. Так, Азар недоволен нами. Азар как-то нас криво посмотрел. Да, помощник тренера. You want to grab yourself a bare blood? Да ладно, мы не в основном составе. Gaffer don't think you've got your head in the game with all this transfer business going on. Да что, Канте не доверяет нам. Ладно. Boss, my head's fine, trust me. Personally. Ну что, будем выходить и доказывать, что мы еще готовы бороться. Даже если мы уже переходим, мы все равно остаемся в этой команде и должны доказывать то, что мы способны биться за эту команду. Погнали только за Хантера. Челси, Арсенал, Эвертон, Ливерпуль на первых местах. Манчестер Сити, Манчестер Юнайтед. 5-6 деле. Окей. Погнали. Погнали, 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 погнали. Трибуна нами недовольны. Надо им доказать, что мы все-таки right, еще в этом клубе мы должны играть за него. Here's your chance to win him back, lad. Так, это все еще мой клуб. Это все еще мой клуб, или я не могу так уйти?
Давайте... Я не могу еще так уйти. I'm not leaving like this. Нужно доказать пацанам, болельщикам, что мы еще в этом клубе, мы еще должны этому клубу командный игрок отдать голевой пас. Окей. Окей, голевой пас и 8,5 оценка. Полетели. Диего Коста, до свидания. Мы выходим. Хантер. Так, аут сбрасывает. Хантер. Держит нас. Так, тихо. Удар! Ух, Вилья! Напасенька! Могли сразу же с голевого паса начать. Так. Проигран вверх. Ну, блин, сейчас у Манчестера очень трудно вверх выигрывать. Погба, Лукаку, Марсиаль. Довольно-таки высокие парни. Матич. Тот же самый. Полетели. Да ладно, я не забил. Я зачем запрашивал? Я хотел забить. Не получилось. Опа! Как же не забили-то? Кейхел вроде бил. Да ладно. Да ладно. Как опасненько, Куртуа. Как ты умудрился три гола-то пропустить от Манчестера? Уф. Нормально. Оу! Я зачем-то повернул не туда. Как говорится, поворот не туда. Можно было убегать просто. Офсайд, алло. Нет офсайда? Курто! Офсайда. Нет, не было офсайда. Полетели! Передачу! Да ладно! Да ладно! Нарушение. Может и желтую показать нам судья. Куртуа, работаем, работаем вперед. Погнали, полетели. Ну где ж скорость атаки-то? Сейчас говорю, верхом. Манчестер Юнайтед все должен выигрывать здесь сейчас. Так. Так. А дальше передачку. Что ты делаешь? Зачем ты бил, Канте? Алло! Слишком много я ошибок каких-то делаю. Ай, такой перехватик бы сейчас. Выиграть борьбу. Ворот. Угловой. Да что ж такое-то? Сколько ж можно этих угловых? Погба, подача. Куртуа, давай, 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 братуха. Полетели. Можно Азару. Отдал пас. Азар должен забивать. Азар. Да зачем ты мне-то отдал? Азарище. Ну такую ошибку ты сейчас сделал. Мне нужна голевая, а ты берешь и все портишь. Так, есть пас. Нужно завершать. Завершаем. Да ладно, не залетает. Что за дичь? Ну как такое возможно вообще? Еще и такой пас. Мехтаряна, Мехтарян. Лукаку. Уф. Давайте, все в атаке у нас. 8 минут остается. Спилькуэта, дальше. Вильяну. Вильян.
Я один был. Давай! Верен, забивай! Да ладно! Столько моментов, и мы ничего не можем сделать. Удар, Куртуа. Давай, вперед. Сразу вперед. Так. И я здесь. Вот здесь я. Да! Есть галешник! Пошел! Камон! Да, это мой клуб. Доказываем, это мой клуб, мой! Смотрите, какой пас я запросил, но здесь увидел нас Азар и... Потрясающе. 1-3, правда, но хоть что-то. На 90-й минуте. Семь и семь оценка, конечно, это жесть. Давай. Азарище, пас тебе хороший! Азар! Да ладно, Азар! Друг ты мой, как так-то? Аут. Да почему так-то? Все. Мы забили гол, конечно, ребят. Мы могли... сделать больше, но все вот так вот закончилось. Мы потрясающе выводили и Азара, и Вильяна. Два раза Азара выводили, один раз Вильяна и... Нету гола. 7,9. Ничего не выполнили, но да. Не только мы, конечно, виноваты. В этом виноваты и команды, и виноват наш капитан. Обидненько, конечно, обидненько. Ну ничего. Вот, Вильян. Удар. Вот тут Вильяна мог забивать после нашей передачи. Потом два раза Азар мог забивать. Мы один раз реализовали, один раз не реализовали. Но это футбол. Это может случиться с каждым. Так, смотрю, что дальше. Наш шов осталось до конца трансферного окна. All right, coming. There he is. Michael Taylor, super agent. What do I sign? You gotta come with me now. What? Wait now. А вот и интрижка, что случилось? Come on, move it! I knew we should have taken the bank ring. All right, Michael. You're starting to freak me out. What is going on? We've been had. The agent, the one I've been dealing with. Опа! Еще и мошенники тут оказались. Move it! Wait. You saying that Real never wanted me? Guy was one of those parasite middlemen, complete chancers. No. You know, the kind that manufactures deals between players and clubs. No, Real didn't know anything about it. Michael! Come on! Do you want to tell me where we're going now? Trying to save your career. Спасать твою карьеру. Вот это, конечно же, поворот. Вот это будет интрижка на всю историю Хантера. Это будет очень сложно. Ну что, друзья, ждем основной части Алекса Хантера. Выхода 18-й FIFA. Ну и в следующей серии вы уже увидите нарезочку быстрых матчей. Всем спасибо за просмотр. Пока.